Получил вот такой пакетик из Китая. Заказывал адаптер Wi-Fi. Сейчас посмотрим. Трек номер китайской почты отслеживался, но наш не отслеживался. Наш потом начал отслеживаться, когда я получил пакетик, тогда этот номер отслеживается. Вот этот номер. Так, скрываем. Скрываем пакетик. Смотрим. Тю. Это переходник USB оказался. Да, быстро дошел. То есть не переходник, а хаб USB. Вот так вот и думаешь. Заказывал одно по срокам, должно прийти, а приходит совсем другое, которое заказывал еще позднее, чем то, которое я ожидал получить. Вот такой вот хаб USB. Так, открываем сейчас. Так. 4 USB. Так, проводочек. Что, попробуем его в работе. Тогда напишу, работает он или нет. Итак, проверяем USB разветвитель на 4 порта. Так. Вставляем ее. USB определился, USB хаб. Это уже хорошо. Берем флешку. Вставляем. Давайте в этот ставим порт. Вставили. Флешка заморгала, определилась. Коннектор USB определился. Так, здесь тоже определился. Показывает объем. Все нормально. Так, выключаем. Первый порт работает. Извлекаем. Вставляем во второй порт. Флешка определилась. На компьютере тоже. Вот он. Есть. Так, порт второй работает. Отключаем. Так, извлекаем. Так, вставляем в третий порт. Так, флешка определилась. На компьютере тоже появился новый том. Так,
Извлекаем флешку. Предварительно отключил. Извлекаем. Подсоединяем к 4-му порту. Так, флешка определилась. Также на компьютере определилась. Заморгала флешка. Так. Ну что можно сказать? Хаб работает. Правда, интересно проверить его на скорость. Это потом, попозже. Так, извлекаем. Так, вытаскиваем. Ну все, спасибо за внимание. Хаб работает. Так, 4-портовый USB работает. Этот разветвитель, в принципе, хорошо сделанный, аккуратно сделанный. В магазинах города он стоит от 180 до 450 рублей. На Алиэкспресс он был заказан за 80 рублей. Стоит ли покупать на Алиэкспресс, судите сами. Спасибо всем, до свидания.